В Нижнем Новгороде не на шутку разыгралась стихия. Из-за сильного порывистого ветра с дождем и снегом пострадали не только деревья, которые буквально вырвало бушующим потоком воздуха, но и машины, которые находились рядом. Некоторые из упавших деревьев вовсе стали причиной дорожных заторов. Несмотря на предупреждение сотрудников МЧС не ставить машины возле старых деревьев и неустойчивых конструкций, это не спасло некоторых автовладельцев, чьи машины пострадали. Такая погода, возможно, продлится до 30 апреля, поэтому будьте аккуратнее. В течение всего летнего сезона достаточно активные атмосферные процессы. Даже небольшой прогрев приводит к формированию облачности, а уж атмосферные фронты дополнительно вносят вот этот вклад, составляющую в режим ветра, и усиление происходит. И хорошо, смерчей нет.